ничего не говори. Открываю эту штучку. Друзья, и вот я, да, сейчас буду, как это говорят, брови дергать. О, вы представляете, я только что узнала, что у меня в этом зеркальце увеличивает, представляете? Я очень довольна. У меня уже на бровях седые волосы есть. Какая прелесть, бесценное зеркало, а я и не знала. Вот я уже этим зеркальцем пользуюсь лет больше. Ой, когда брови дергаешь, всегда это делается. Когда брови дергаешь, всегда чихается. Какая прелесть. Да, я больше 10 лет пользуюсь этим штучком, этим пудреничкой. Ну, тут... Ой, тени не так, а зеркальцем пользуюсь. И я только что увидела, что это зеркальце увеличивается. Очень хорошо. Потому что я сейчас убеждаюсь тем, что я очень становлюсь плохо видеть. Становлюсь плохо видеть. Вот сижу и думаю, показывать вам свои бижутерии, не показывать. Ой. А вы сами свои брови дергаете или ходите в салон? Между прочим, это последний тренд вот этот. Брови. Ой. Будьте здоровы, спасибо. Последний тренд. Брови делать. Раз, и все. 2, и все. Вот эти места больно дергать, а вот это еще нормально. А когда я уже совсем не очень вижу, я беру фонарик, включаю. Так, ставлю. И фонарик. И вижу так уже с фонариком. А, приехал врач сегодня. Утром. Короче, вытащил я это место. Вытащил последка теленка. Сделал укол. Антибиотик сделал. Еще какой-то укол сделал, что у нее стали слюни и слезы идти. И говорит, через 5 дней еще придет сделать, и все будет зашибись. А еще сказали, что такие вещи происходят у коров, которые уже в возрасте. Которые уже старые пердуньи. А у меня 2 коровы старые пердуньи в этом году отелились. У одной последний отошел, и у второй не отошел. Сейчас на часах 2:30. Навожу красоту. Смотрю в окно и смотрю в зеркало. Девочки, а что вы скажете насчет перманентного макияжа? Как вы к нему относитесь? Я против. Мне не нравится. Потому что это издевательство над лицом. Особенно, когда человек в возрасте. Да, это красиво, но это, временно. А после него еще хуже. Как вы думаете, деньги людей портят или нет? Я думаю, что портят. Поела с удовольствием кильку с вареной картошкой. За луком мне охота было выходить на улицу. Я просто туда уксуса, масла налила, поболтала ее с килькой и поела. Просто как картошку вареную и кильку. Ой, соплями подавилась, слюнами захлебнулась, обчухалась и все. Хотела я сегодня... Ой, выключу, мне так светится в глаза. Че, покажу вам, что ли, украшения своей бижутерии? Включила по телевизору жандарм в Нью-Йорке. И буду вам показывать свои бижутерии. Бижутерии свои. Начнем с бус. Бусы я очень люблю. У меня есть вот эти все старые уже, я их давно покупала. Но я еще куплю себе этот раз. Короче, у меня еще есть в планах кое-что купить. Вот этот браслет я купила, когда была в Крыму. Я его ни разу не одевала. Просто увидела первый раз вот этот. Он хоть и пластмассовый, не натуральный, но под перламутр. Красивый такой. Летом с платьем красиво одеть. Женщине в любом возрасте можно себе позволить одеть такой браслетик. Мне нравится. У меня еще был такой браслетик другой, но сын его порвал. Прикалывался и порвал. Обормут. Буду вам показывать и буду складывать
Вот это из змеевик. Это натуральный камень. Это мой сын Улька нашел. Здесь было чуть-чуть поломано, я его склеила. И вот такие бусики красивые. Мне нравятся. Вот если приглядеться, вот тут видно, что они поломанные. Но когда носишь на платье или где-нибудь, никто этого не замечает. Вот так. Буду красиво складывать. Это под янтарь. Это, ну, я не думаю, что это янтарь. Мне подарили и сказали, что это янтарь. Но я что-то не верю. Но говорят, что янтарь, он очень легкий, невесомый. Оно так и есть. Говорят, его как-то проверяют, что-то сжигают, а мне пофиг. Главное, что это красиво. Буду носить скоро. Я буду носить всякие бусики. И вы будете это увидеть скоро. Вот еще, когда я была в Крыму, вот это под перламутр такие бусики. Вот это, мне кажется, он похож на натуральный перламутр. Потому что пластмасска такая не бывает. Тоже, когда тело загоревшее, очень красиво. Они аж горят. Дальше. Вот это тоже, вот это натуральный гранат. Покупался в магазине. В Бресте, в магазине, там ювелирный магазин камней. Там вот есть натурально, есть подделки. Это я купила натуральный. Дальше. Это тоже натуральный. Ну, может быть, и не натуральный, не знаю. Не буду спорить, не буду сравнивать. Под янтарь. Пусть будет под янтарь. Вот такие бусики красивые. Вот те, у кого карие глаза, очень подходит карим глазам. Вот. Вот это тоже. Это под малахит. Я увидела, как в магазине, мне очень понравились. Я тогда купила еще такую зеленую майку. Она вроде материал маечный, но она как рубашечка такая сделана, красиво тут. И вот это красиво одеваешь зеленой рубашечкой. А рубашечка такая, вот такого же цвета зеленого. И на нее мелкие черные точечки. И вот это очень красиво смотрелось с этой рубашечкой. Я тогда купила. Очень довольная была. Так, положим сюда. Вот это сердолик. Камень от глаза, от всяких заговоров. Это покупалось в магазине. Это натуральный сердолик. Тоже в Бресте я покупала в магазине. Я в Брест часто ездила, потому что у меня там служил сын. Вот, ВДВшник у меня сын. Один инженерные войска, а один ВДВшник. Вот, я когда туда ездила, после этого мы прогуливались часто по городу, пока поезд ждали, потому что мы приезжали в 8 часов утра, а поезд уходил в 5 вечера. А там в армии нельзя было столько сидеть. Пришел, пару часов потусовался и свалил. И вот до 5 часов, пока надо было, мы ходили по магазинам. Вот, и вот это тоже я купила в магазине, это натуральный сердолик. Так как он мелкий, и поэтому бусики не очень дорогие. Вот это натуральный гранат тоже. Тоже покупался в магазине. Очень давно. Вот у него хорошая вот такая, короче, застежка. Гранатик. Говорят, как проверяют гранатовые бусы. Берут кипяток, опускают. И если он искусственный, крашеный, то он это делает. Ну, у меня вот проверялся 10 раз, носился. Я его одно время вообще целый год их не снимала, эти бусики. Гранат. Это ониксы. Это покупалось на выставке камней. Так что я не знаю, оно натуральное или не натуральное. Назывался оникс типа. Ну, я купила. Как бы я не знаю. Верю, что натуральное, потому что как бы вот эти все выставки камней, они же не обманщики. Ну, бывает, что обманщики, но как бы не знаю. Если даже они натуральные, я сильно страдать не буду. А вот это натуральные, это новые, с этикеткой. Нефрит. Бусы, настроение, нефрит.
Вот. Он холодный такой камень. Холодный, тяжелый. Вот мои бусики.